Почему це сьогодні в Україні немало? А зараз людей, які виїжджають з України, побільшало, кажуть, всі молодці, коли на і нікому, каза до Западі і тепер можна їхати у своїх справах. У тому ж підларному наполучити не симовим не незважаючи на подмішки

Около половины девятого ко мне подошел наблюдатель от Коммунистической партии с тем, что возле, на границе избирательного отдельного находится палатка проторг советский, в котором люди должны подойти с заранее выданными талончиками, в которых указано, что 28 июля -го они должны подойти за печатью возле своих избирательных участков, и это... и это... Печать дает право на получение бесплатного продуктового набора в проторге советской. Этот проторг советской, принадлежит кандидату депутатов мажоритарному округу, медианику. Кроме того, в связи с этим я потребовал прекратить работу палатки люди стоял, не, не, пропускал, чтобы они получали эти печати, объяснял, что это незаконно, это нарушение это нарушение закона о выборах, это подпадает под подкуп. Через некоторое время подъехал черный лист, джип с, с номерами госномер ВВ 301 ВО, принадлежащий тому же медианику. Из него в свидетельского сидения выскочил крепкий парень, который схватил меня за руку, пытался оттолкнуть, требовал, чтобы я убирался и не мешал работе палатки. Я вызвал сотрудника полиции, вызвал наблюдателей от различных партий. Мы вернулись к этой палатке, потребовали, чтобы представился этот человек, кто он такой. Он сказал, что он просто прохожий, ему мешают работать, сел в машину и уехал. Зеленко Александр Анатольевич, заместитель главы Дельничной облачной комиссии 441-463. Вот этот товарищ от партии «Свобода» обозвал я меня постелкой, сейчас... сказал, что я сяду на пять лет. И дал сам и суд суд подам на вас подаш. суд. Обязатель. Я подам на вас суд. Пусть он даст да, мне да, свои торги. сейчас да, да, вот да, мы разбираемся. Давай, трошки. И в моем возрасте меня кто-то будет да, обзывать. Я пришла на вас, я не говорила, не обманывайте.

Это порушением закона. Не можно во время выборов. Сегодня происходит преступление. Статья 157, часть 1. Преступление заключается в том, что день выборов партия региона в лице кандидатов в депутата проводит агитацию и подкуп избирателей. Протор это фирма, аффилированная с кандидатом в депутаты медианика. Они раздают на сегодня по документам, соответствующим оформлением. Вон корешки можете посмотреть. Завтра мы... По этим талонам они завтра будут получать гречку, масло растительное. Значит, пенсионеры четко говорят, что они голосуют за ту партию, за которую они должны получить этот бегунок. Сегодня подходили люди здесь, уже 38 школы, порядка 30 человек при мне, которые получали бегунки и соответствующим образом завтра в проторе медианика. Це нарушення закону України, це порушення Право Конституції і законодавство дивіться, дивіться, на мир. Вони, вони не дають вы гречку конкретно. Знахали. Вони дають запрошення. А потім ви приходите, це ступоні і паспорти. У мене є фотографії, я все. Не знаю. Я, я з'явився. Ми, ж не, а вот там на улице. Ми ж, ж не кажемо, що голосуйте. А вы вот не какие за кого Что вы на регионы это свобода Какая свобода? Я поеду. Это уже свобода это не, не раздают, в отличие свобода. от партии региона. Вы И не торгуете вы безбирателем. Вот партия региона. Свобода ничего никому не дала, не накопите. А вы что Кроме свободы. Это их команда. Я Не надо ни с кем так он вас торжествует, женщина. А это вы Во всяком случае, я молчать не буду, я тоже буду подписывать. И это правильно. Это наша с вами гражданская позиция.

Відбувається порушення Конституції України та чинного законодавства. Відбувається прямий підкуп виборців. Сьогодні ми бачимо, що відбувається в Луганську. Це квартал Шевченко, 38-ма школа. Зараз тільки що ми попередили таку ж акцію від представників партії регіонів. Ви зверніть увагу, навіть це намет, який працював агітаційним наметом, працював від політичної партії. Протор запрошує. Зараз як? Працівників міліції опергрупа зреагувала, Значит, прибрали ми на Досафі, хоча мені особисто погрожували бійці, тільки з'явилася опергрупа, вони зникли. І на нашого заступника голови виборчої дільниці Зеленька був скоєний напад представникам оцінків чи протурнівців, чи кого намагалися йому і шию затиснути, і, от, ну він Значить, тобто, Складені акти порушення. Тобто Луганщина знову показує своє обличчя. Знову представники цієї політичної сили, партії регіонів намагаються скупити голоси, бо вони бачать, що вони втрачають. Бачите, це повне порушення Конституції України та чинного законодавства, прямий підкуп виборців, що є порушення. Тобто ну, ми не мовчати не будемо і будемо приймати всі от... А чого ви його шали?

которые подарки получают люди с Да. Вы получали так? Пока. На карточке. Ну а, а сейчас сделали сертификат еще. А когда это сделали? Что вы хотите? Ничего, ничего. Ну а зачем вы это фотографируете? Вы меня спрашивали.